Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Мы начали очередную программу «Искры камина», посвященную десятилетию нашей передачи. Я напомню, что в конце этого года «Искрам камина» исполняется 10 лет, и каждый месяц мы готовим одну передачу по страницам программы «Искры камина». В нашей передаче участвуют только народные таланты Южного Урала. Но однажды было исключение. Вот это исключение... С этого исключения мы начали сегодняшнюю программу с выступления Виктора Борощука из Красноярского края. 7 лет назад я работал в жюри Всероссийского фестиваля «РЖД зажигает звезды». И вот этот юный мальчуган, 11-летний, тогда представлял на этом фестивале в номинации «Народное искусство» всю огромную Красноярскую железную дорогу. Он выступил великолепно. Мы его наградили всем, чем можно было только наградить. И тогда мне пришла такая мысль организовать сольный концерт Виктора Борощука в Челябинске и снять программу «Искры камина». Мы все это сделали. Более того, мы еще выпустили вот этот вот потрясающий диск. Играет и поет гармонист Виктор Борощук. Удивительно. Я о нем уже давно ничего не говорю, но он у нас есть в наличии. Вот этот шикарный совершенно диск. Я напомню, что Виктору тогда было всего 11 лет. Ну вот прошло 7 лет, ему сейчас уже 18, он уже взрослый юноша, учится в Красноярском колледже искусств. С его мамой Мариной Витальевной мы поддерживаем отношения, перезваниваемся время от времени. И я в курсе жизни и творчества этого талантливого, сибирского, уже молодого человека. И по моей просьбе Марина Витальевна прислала по электронной почте кое-какие выступления Виктора в Москве. И я думаю, что вы сейчас с удовольствием, может быть, даже не столько послушаете, сколько посмотрите, какой он стал уже взрослый. Смотрим. Ой, ты, мама моя, мама, выслушай меня. Да, ты сегодня просто мама, завтра мать и солдата. Да, ты сегодня просто мама, завтра мать и солдата. Но я думаю, что для нас все-таки интересней была та встреча 7-летней давности. Сколько в ней было искренности, задушевности. Ну и мы снимали основательно, все-таки у камина, профессиональными камерами. Все, как говорится, как положено. И я думаю, вы сейчас с удовольствием вспомните, хотя убежден, что большинство из вас, дорогие телезрители, впервые увидят Виктора Борощука в программе «Искры камина». Ведь с того времени, когда мы снимали, прошло уже 7 лет. Смотрим. Оглянулся, от тебя со мною
Мы начали нашу программу «Искры камина» вот 10 лет, практически 10 лет тому назад, со встреч с отдельными какими-то музыкантами, народными талантами у камина. 1, 2. Но уже через несколько передач, которые вышли в эфир, мы поняли, что наши многочисленные телезрители ждут от нас и других встреч с какими-то творческими коллективами, с какими-то ансамблями, какими-то музыкальными группами. И у нас, значит, такое было легкое замешательство, потому что у камина-то там места нет, там никакой ансамбль не пригласишь, там 1-2 человека, и все, уже просто располагаться негде. Хотя, когда мы снимали только 3-ю передачу всего лишь с поэтом Виталием Селенским, мы тогда сняли для этой передачи музыкальные номера ансамбля Митрофановна, нашего прославленного коллектива, потому что очень многие песни Геннадий Иванович Зыков написал именно на стихи Виталия Селенских, и мы уже начали использовать в нашей программе другие съемки. И вот что интересно, когда я сейчас готовился к этой передаче, в архиве я вдруг нашел, что мы тогда, вот фактически 10 лет назад, снимая Митрофановну для той передачи, сняли одну песню, стихи для которой написал не Виталий Селенских, а Сергей Лукашин. Ну, тогда эта песня, шуточная песня «Брюшко» не вошла, естественно, в передачу, потому что автор слов другой человек. Но песня эта осталась. Песня замечательная, интересная. И я думаю, вот сегодня будет уместна ее премьера в нашей программе. Хотя сняли мы ее практически 10 лет тому назад. Смотрим. Мне было 40, у меня случилась драма. Я утром чистил зубы щеткой с порошком и глянул в зеркало: о, мама, мама, мама. Увидел там уже солидное брюшко, увидел там уже солидное брюшко. Ах, неужели, неужели, неужели фигуры наши, словно птицы, улетели, и наши талии, как дым, растаяли, а нам оставили солидное брюшко. 2 года спортом занимался я упрямо. Я бегал 10-25, ходил пешком и глянул в зеркало: о, мама, мама, мама. На 8 пальцев ровно выросло брюшко, на 8 пальцев ровно выросло брюшко. Ах, неужели, неужели, неужели фигуры наши, словно птицы, улетели, и наши талии, как дым, растаяли, а нам оставили солидное брюшко. Я на диету сел, я в рот не брал ни грамма, почти пролез через игольное ушко, но вдруг застрял: о, мама, мама, мама. Застрял не я, застряло вредное брюшко. Застрял не я, застряло вредное брюшко. Ах, неужели, неужели, неужели фигуры наши, словно птицы, улетели, и наши талии, как дым, растаяли, а нам оставили солидное брюшко. Послушай, Вася, мне жена сказала Капа, мне даже нравится красивое брюшко. Оно к лицу тебе, мой папа, папа, папа. Давай нажарим ему с луком пирожков. Давай нажарим ему с луком пирожков. Ах, неужели, неужели, неужели оно не примет в красном соусе тефтели? Позволь сказать тебе, мой милый, на ушко: в мужчине все-таки не главное брюшко. Ах, неужели, неужели, неужели фигуры наши, словно птицы, улетели, и наши талии, как дым, растаяли, а нам оставили солидное брюшко. И наши талии, как дым, растаяли, а нам оставили солидное.
И вот после того, как мы сняли целую серию программ «Искры камина» с какими-то отдельными музыкантами, народными талантами у камина, встал вопрос начать снимать какие-то творческие музыкальные коллективы. И первый из них был наш известный, популярный, любимый народный ансамбль «Уральская гармонь». Мы подготовили тогда для съемок такую тематическую программу. Называлась она «Песни народов мира». У «Уральской гармонии» была такая концертная программа, изумительная совершенно, «Песни народов мира». Она включала в себя 20 не меньше песен всех континентов, стран, отовсюду, со всего земного шара. Замечательные были аранжировки, замечательное было исполнение. И я думаю, вы сейчас с удовольствием посмотрите этот тогда еще многочисленный коллектив. Сейчас ансамбль «Уральской гармонии», он жив-здоров, но в нем народу меньше. И я особо хочу обратить ваше внимание, чтобы вы присмотрелись к молодому человеку, который на съемках крайне справа. Это нынешний руководитель ансамбля Андрей Пядышев. Прошло фактически 10 лет. Тогда он был совсем юный молодой человек с длинными волосами. В общем, совсем другой. Сейчас это уже зрелый музыкант, ваш любимец. Ну посмотрите, как он тогда выступал в ансамбле «Уральская гармонь». Ну, а я думаю, сейчас в завершении нашей программы вы посмотрите съемки практически 10-летней давности ансамбля «Уральская гармонь» с концертной программой «Песни народов мира». А мы будем продолжать нашу работу и каждый месяц будем готовить новую программу по страницам передачи «Искры камина», которой в конце этого года исполняется 10 лет. Если вы по каким-то причинам не посмотрели нашу передачу, заходите на сайт телеканала ОТВ 1obl.ru, находите там «Искры камина» и смотрите нашу передачу хоть с утра до вечера, хоть с вечера до утра. Еще раз хочу напомнить, что программа «Искры камина» выходит на телеканале ОТВ по пятницам и субботам в утреннем эфире. Смотрите нам, пишите нам, и будет вам песенное счастье. И до новых встреч! Когда из твоей гаваны отплыл я вдаль, лишь ты угадать сумела мою печаль. Заря золотила ясных небес края, и ты мне в слезах шепнула: любовь моя. Когда я вернусь в гавану в лазурный край, меня ты любимой песней моей встречай. Вдали от гаваны милой в чужом краю я пел день и ночь прощальную песнь твою. Где ты не плавал, всюду к тебе, мой милый,
О, голубка моя, как тебя я люблю, как ловлю я за рокотом моря нежную песнь твою. Лодочки за